вообще дорожку. Это нереальный ахтунг. Это здесь не первую неделю это происходит. Ладно, первую. Машину повредить случайно. Упал в ямку и все. Ёптыш. А, прости. А проехать-то мы не можем, потому что полоса-то в целом одна. Это вот не первый день это происходит. Они вот все что-то пытаются тут делать, пытаются, блин. Закройте вы нахрен набережную на неделю, сделайте ее нормально сразу. Прекрасно, видно, какие тут перепады высот просто. На Феррари не поедешь. О, вот это вообще отлично. Стоим мы, потому что проехать люди не могут друг с другом разъехаться. Машины большие у нас. Это дурачки, блин. Дорогу так разломали, что сделать ее не могут сразу. А проехать тут теперь никто не может. Сейчас два автобуса будут целый час тут разъезжаться, я прям как чувствую. Куда? Куда ты поехал, блядь?
Чё, проезжай. Когда-нибудь мы приедем. Как можно видеть, практически нет рабочих на этой набережной. А между прочим, 31 сентября сегодня. Это они с Майей раскопали все. Тут барахло вот это вот. И все тут мучаются с ними. Вот, пожалуйста, пример дороги. Даже трактора объезжают. Это вообще смешно. Теперь мы, видимо, стоим, потому что там кто-то куда-то повернуть не может, поскольку места не хватает. А то гранита много, мрамор, точнее, лежит, извините. Посмотреть, что плитка как лежала, так и лежит. Что-то, конечно, за 3 месяца не положили, молодцы. Смысла в этом никакого не было. Нет, наверное, когда сделать, все будет очень красиво, прям шикарно, наверное, все будет. Прям гулять будет одно удовольствие. Но делайте вы быстрее, нельзя что ли закрыть ее и сделать сразу. Вот. Что это за идиотизм такой? Автобус объезжает какую-то яму, я вот чувствую прям. Дофига чего не сделано, прям видно, это вообще столько еще работы у них, ну это ж нереально. Еще люди как-то должны ходить на работу там или куда им надо с утра. Закрыли проезд нам дальше. Вот раньше можно было еще прямо проехать. Успехов всем. Наконец-то не додумались. Вчера еще можно было по набережной к Белому дому прям доехать. Видимо, закрыли все. Доехали от пробки. В общем, одно расстройство.